好傻。 Тансан, как главный герой первой части, будет так или иначе участвовать во всем сюжете боевого континента. Вот он прошел целый путь к становлению богом, достиг положения морского бога Иасуры, поднялся в божественное царство. У него здесь семья и дети, но все это происходило вместе с его женой Сяову. Как мы знаем, Тансан готов умереть ради нее, и наоборот. Столько трогательных моментов мы могли наблюдать в первой части. Сяову пожертвовала собой ради спасения Тансана, но в будущем он сам умрет ради воссоединения с любимой Сяову. Боевой континент – это огромное произведение, состоящее из нескольких частей. Впереди столько разнообразных событий. Пятая часть называется «Возрождение Тансана». И притом это не самая последняя книга. Что в ней будет? Сяову умирает. Тансан покончил жизнь самоубийством и отправляется искать переродившуюся Сяову. Вот это сюжет. Кто бы мог подумать, что такое случится с могущественным богом-королем. Да и Сяову была богиней также. После смерти своей жены Сяову, Тансан покончил жизнь самоубийством, пожертвовав буквально всем. Своей силой, своим положением бога и переродился на планете Фалан, сохранив при этом память о своей предыдущей жизни, в своем божественном сознании. Тансан переродился самым обычным человеком. Он больше не король-бог, а обычный парень с новой личностью. В новом мире он решил снова практиковаться, чтобы восстановить свои силы и снова добиться того же положения. Представьте, а все это ради любви к своей жене Сяову. После ее смерти Тансан также не мог жить. Единственный способ снова ее найти – это умереть самому. Его божественное сознание бродило по огромной вселенной в поисках мира, где Сяову перевоплотилась и возродилась. Под руководством своего божественного сознания Тансан прибыл в место под названием Континент Фей в поисках своей жены, но обнаружил, что этот мир гораздо более жесток, чем он думал. И этот Континент Фей является более поздней планетой Фалан в Стране Чудес. Да, это та же самая планета Фалан, которая присутствует в другом аниме автора – Страна Чудес. И в этом аниме Тансан вроде как появлялся в одной серии, но он был замаскирован. Итак, Тансан бродил по вселенной частью своего сознания и наконец нашел реинкарнацию Сяову на планете Фалан. Этот мир – это мир, где люди имеют низкий статус, в нем доминируют монстры, а с людьми обращаются как с рабами или пищей. Не стоит говорить, что в таком мире любому человеку будет трудно, однако Тансан сохранил знания и воспоминания из прежней жизни. А это самое главное, его знания и богатый опыт – все это поможет ему стать сильнее. К сожалению, Сяову перевоплотилась после своей смерти, поэтому память о ее предыдущей жизни исчезла. После реинкарнации у нее также появилось новое имя и новая личность, но в целом это та же Сяову, которая пока ничего не помнит. В то время на континенте существовало три расы – раса монстров, раса эльфов или духов и человеческая раса. Человеческая раса была чрезвычайно слабой, она подчинялась двум другим расам, находясь в самом худшем положении. Простыми словами, люди были рабами. Не в лучшую эпоху перенесся Тансан, однако в итоге он сильно помог этому миру. После перерождения Тансан родился с хрупким и худым телом. Он долгое время недоедал, в результате чего его возрожденное тело было полностью истощено. Несмотря на это, благодаря своему развитию он мог расти здоровым. У него были черные волосы, и он обычно появлялся в одежде простолюдина. К 10 годам он явно подрос. Он уже был ростом почти 1,80 м. Стройная фигура не отличалась особой силой, но обладала странным темпераментом. Его внешний вид изменился, став более похожим на себя из предыдущей жизни. Это было вызвано влиянием божественного сознания. К 12 годам он выглядел как парень 17 или 18 лет, и его внешность становилась все более красивой, что на 70% похоже на его предыдущую жизнь. Даже цвет его волос изменился на морской синий. Как бывший король-бог, Тансан отказался от всего, чтобы найти свою перевоплощенную жену. Каким бы сильным он ни был раньше, он теперь переродился. Теперь он всего лишь ребенок. Ему нужно все начинать практически с нуля. Самым драгоценным были воспоминания о его прошлой жизни. Теперь он должен найти способ выжить в этом новом мире и найти новую реинкарнацию своей жены, чтобы они больше не разлучались. Во время пребывания на этом континенте Тансан встретил новых друзей и партнеров и пережил вместе с ними различные приключения и испытания. Он также усердно работал, чтобы стать сильнее, помочь другим и найти свою возлюбленную Сяову. Тансан после своего возрождения стремился к большей силе и постепенно раскрывал секреты континента фей. Эта планета на самом деле не такая уж простая. Тансан был готов сделать все возможное, чтобы помочь людям в борьбе с монстрами, чтобы все люди больше не страдали. Кто-то скажет:
Тансан, сколько уже можно умирать и перерождаться? Будучи богом-королем и обладая божественной силой, глупо совершать самоубийство. Лучше бы Тансан использовал силу бога, чтобы найти свою жену Сяову. Родители Тансана еще живы, так же как и его дети и внуки. И это действительно большой удар для родных. Более того, Тансан руководил божественным царством в течение 10 тысяч лет и в итоге не поступил никак иначе, как покончить жизнь самоубийством. Что можно сказать? Вероятно, автор хотел больше внимания уделить отношениям Сана и Сяову и готовности пожертвовать собой. Это так же, как было в первой части. Как по мне, очень интересный сюжет. И само собой, когда-нибудь, через десятки лет, мы увидим это на экранах в виде аниме. Если, конечно, доживем. Потому что сейчас экранизируют только вторую часть Боевого континента. Тем не менее, это будет классная часть. Напишите в комментариях, хотели бы вы посмотреть пятую часть и что вы думаете о перерождении Тансана. Большое спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал и всем пока.